Зачем вы терпите это чмо у власти? Это же жулик! Садите его в тюрягу пожизненно! Мне кажется, что враги нашего государства находятся внутри страны. Все запрещено. Запрещено думать, писать, размышлять. Страну вогнали в нищету. Нефть, газ вывозятся. За границю за копійки просто А безпечно ли знаходитися в нашій країні? Привіт, чим довше триває війна Росії проти України, тим більше проблем і криз з'являється в самій Росії. Дишительна Путін, почавши так зване СВО в 22-му році, привів Росію до економічної кризи, знищений флот, стратегічна авіація, більше мільйона втрат на полі бою, криза з бензином, криза з водою на Донбасі. Ну так люди набирають воду. Просто обалдеть. криза в будівництві, дефіцит бюджету на трильйони рублів, розширення НАТО, рекордні санкції, повна залежність від Китаю, блокування соцмереж і зв'язку і ще маса проблем, які припікають найбільше простим росіянам. Але дехто все-таки виходить з режиму вне політики і публічно критикує і Путіна, і владу РФ. Вот всі говорять: а хто, якщо не Путін? Тем более сейчас СВО идет, или коней на переправе не меняют. А если этот конь ведет страну в пропасть? Хохлы, въебите по военному заводу тайфун в Калуге, пожалуйста. Зарплаты не платят, уже второй месяц. Это же жулик, садите его в тюрегу. Да. Вот, например, на депутаты с прифронтового Курска кажут, что враги страны сидят у влади. Мне кажется, что враги нашего государства находятся внутри страны. Я это говорю о том, что с сентября вводятся штрафы за поиск экстремистских материалов в интернете, в том числе с использованием VPN. Штрафы для обычного работающего человека серьезные, от 3 до 5 тысяч рублей. Причем федеральные коллеги даже не посчитали необходимым посоветоваться с нами, с регионами. Нам сами опасаться включать VPN или не читать комментарии под постами, вдруг там будет вредоносная символика или ссылка. Мне прикида мысль, что нас держат за бессловный планктон. Да. А цей россияны натекаешь и шосс не так с политикой Кремля. А, как говорится, коррупция зашкаливает. Нефть, газ вывозится за границу, за а, копейки просто. А своему народу, как говорится. А, также поднимаются тарифы ЖКХ, поднимаются цены на продовольственные товары, зарплаты стоят, пенсии добром. Они растут, то есть раз в год там добавят тысяч рублей и вам как говорится хватит задумайтесь для чего глушат связь вообще зачем вы терпите это чему у власти я активист российской оппозиции, блогер и поэт, политобозреватель. Я 35 лет прожил в Челябинске. Это Южный Урал. Вы не могли и не можете свести концы с концами. Это происходит из-за антинародного режима, из-за оккупации власти, которая порождает ее несменяемость. У нас выборы это фикция, спектакль и постановочное шоу. В стране диктатура, в стране крайне много негативных моментов, которых могло бы просто не быть. Зачем вы терпите это чмо у власти и свергайте эту крысу? Садите его в тюрягу пожизненно! Это же жулики и воры, это бандиты, свергайте их! Хотя Жинка рассказывает, как беднеют московитяны. Половина семей в стране не хватает денег на покупку товаров длительного пользования. Все уходят на еду и на одежду. И все наше и благополучие, оно выстроено в основном на кредитах. И то они уже перестали выплачиваться, у людей просто нет денег. На приобретение собственного жилья тоже денег нет, только от... Пятая часть семей может позволить себе ипотечный кредит. За первые полугодия в стране было закрыто 141 тысяча компаний, открылось 95, то есть закрылось в полтора раза больше. Но это и не мудрено, потому что в России такие налоги, что закрыться легче, чем открыться. Москва майже не вырубляет жодної своей продукции. тому критично залежно от поставок інших других стран. Кажется, женщина с России. Картошка из Египта, морковка из Израиля, чеснок и много других продуктов из Китая. Даже креветки из Беларуси можно найти. Не приведи Господь, какая-то страна под влиянием санкций перестанет нам поставлять какие-либо продукты. И что мы будем делать? И почему мы сами это не производим? Это вот вообще просто такой вопрос. Россиянам насрати на то, что их армия в войне убивает мирных украинцев, руйнует целые места, винищує життя, ломает доли миллионов. Но единственное, на что им не насрати, это блокирование связи и интернета. Тут их жопы почут. И тут невдоволен миллион. В моей стране у власти стоит президент, который решил Запретить интернет? А я, между прочим, физик-теоретик. Мне вредна изоляция в чебурнете. Я должна читать статьи и те, и эти. Вы только и говорите мне о детях. Как заспокоить россиян-ДР-службовцы? Да, не буду интернета, это же детокс. Ну что вы? к этому с пониманием, воспринимать это как э, оздоровительную процедуру, детокс такой, да? Интернет, он нам и нахуй не нужен, интернет ваш. Вводится временное ограничение. Использование мобильного интернета Реализуется урвылевская реальность У нас расширяется полномочия силовиков и увеличиваются штрафы Такое ощущение, вообще, это очень сильно напоминает фильм Оруэлла «1984» Ну или «1984» кто видел Это ж, жуткая фантастика, вымысел, когда все запрещено Запрещено думать, писать, размышлять запрещено жить, наверное, да, все под контролем, за всем блюдит большой глаз, и мне кажется, вот такие тенденции у нас прямо сейчас идут. Особенно для меня вообще настораживающее это новое приложение Макс, которое я максимально буду стараться избегать. И госуслуги, на которых все воруется, тоже для меня опасность. Никакой опасности нет. Как жить в VPN реальности, рассказывает россиянка. Но в реале хочешь поговорить по телефону, значит задача отключить а, значит, хочешь подключить Wi-Fi, задача отключить VPN. Хочешь поговорить по WhatsApp, значит, отключаешь VPN. Потом хочешь зайти в Instagram, включаешь VPN. А, хочешь оплатить парковку, выключи VPN. Потом за, за, хочешь снять сториз, зай, включи VPN. И просто целыми днями ты занимаешься... Включаешь и включаешь VPN. Мои хорошие, ну что, плохо вам? не переживайте, сегодня плохо всем. В России окончательно ограничены звонки и телеграмм и ватсап. Ура, побега. Я сегодня не смогла поговорить со своими детей. Как будто меня запретили. А, как будто вообще нас всех взяли в какой-то момент и запретили. Когда ты не сможешь связаться с собственным ребенком в какой-то момент, ты уже не можешь оставаться вне политики. Вы меня простите, конечно. Или, ну, типа, мне это неинтересно или еще что-то, но это уже не про интерес, это уже просто про ваше человеческое право. Что дальше? Запретят вам быть? Действительно. Що в такому випадку робити, наглядно продемонстрували люди в Непалі це відео втечі непальських політиків, які тікають від гніву народу. А все тому, що в цій країні відбувається жорстокий протест проти заборони соціальних мереж, таких як Facebook, X, Instagram і YouTube. Протестує переважно молодь. Демонстранти спалили парламент, атакували резиденції політиків і партійні офіси, ловили на вулиці міністрів, які не втекли і били їх. У відставку пішов прем'єр країни і деякі міністри. Лише за один день загинуло понад 100 людей. Сотні отримали поранення. Але все ж таки тиск народу змусив уряд скасувати заборону на соцмережі. Крім проблем з інтернетом, московітянам ще добряче почуть проблеми із бензином, які з'явились після гарних українських атак на НПЗ Росії. Ну Чо та на. Что не день, то очередной виток в росте цен на топливо. газо нефтевая держава не может обеспечить население топливом. Великий нафтогазовый державе загружающие дефицит газа, сказал Путин. Нет. А пока стримко развивается палевная крыза. Похоже, и до нашей маленькой республики Мариал добрался топливный кризис. Сейчас заезжал на заправку эксперт. Так вот, 92-го обычного бензина нет. 92 ультра отпускается только по 10 литров. И цены на бензин выросли. Вот этот 92 ультра уже 60% рублей. Ну чё, стабильность на Наша газонефтевая держава не может обеспечить население топлива очевидно, что охлаждение экономики происходит. Что, дальше будем сидеть и стабильно ждать, когда у нас по сотне наверно бензин вырастет. Своя нефть, свой газ. Вот так вот государство регулирует цены. То да, них регулирует. Друзья, товарищи, что происходит? Связи нет, Телеграм не работает, Ватсап не работает, позвонить никому невозможно. Пытаешься отправлять смски, смски не доходят. То есть мы сейчас вернулись к тому, что мы отправляем смс. -ки. Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талон? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись? А це люди на заправках намагаются заправить максимум бензина. Инши ж их звинувачивают, что это через них криза с паливом. Почему? нет бензина. вот пожалуйста раз, вот пожалуйста два, вот пожалуйста три. вот почему нет бензина в Москве. ну наверное уже скоро километр будет. это все ждут бензинчика. а бензинчика видимо нет. по слову совсем А ты женщина, запитаю, почему в России не раздают прибутки от нафты, как в дубаях? Дорогие друзья, в голове не укладывается такая ситуация. Мы живем в богатейшей в мире стране, в стране богатой природными ресурсами. А цены на бензин у нас растут, как на дрожжах. Почему в Арабских Эмиратах деньги с продажи природных ресурсов делятся и на коренное население. А с нас на бензин дерут в три дорого. А тут еще новость, что в Керчи бензин стали выдавать по топливным картам, либо по талонам. То есть у нас в Крыму начинается дефицит бензина. А почему такое происходит? Почему для коренного населения не хватает собственных же ресурсов? Страну вогнали в нищету. Пенсионеры по помойкам лазят, получают маленькую пенсию, не могут себе ничего позволить. Вот такое вот у нас благосостояние у населения. А вы дальше верьте новостям. Магазин «Пятерочка» по всей видимости выносит просроченную продукцию. Вот такая вот ситуация. На этом все. Подписывайтесь, лайкайте. Дякую за перегляд.